Добрый день, Полтавский тротуар не новый. Скажите, вам приятно, что ну вот здесь непроезжая часть, можно погулять пешком? Это интересно, да? А скажите, пожалуйста, а как вы прокомментируете? Вы сами заехали пять минут тому назад под запрещающий знак на театральную площадь. Я не местный. Вы, не видите, вы, то есть вы не местный, знаков вы не видите, да? Нет, вижу. Но не обращайте внимания, не хотите реагировать, да? Жалко, спасибо большое. Спасибо большое, извините. Всем добрый день. Со вчерашним праздником и сегодняшним праздником детей. А скажите, пожалуйста, Полтавский тротуар не на, вы, не на я, да, Александр Демидович, а вы видели знак запрещающий въезд да. сюда? А зачем вы так сделали? Подождите. Это не моя задача. Собирайтесь все вместе. Во-первых, там есть где парковаться. Конечно. Идите в горосполком, добивайтесь. Я добивался очень долго, чтобы здесь знаки стояли. Для наших с вами детей, между прочим. Спасибо большое. Как вы прокомментируете то, что вы сделали? Ну, знак запрещает сюда въезд. Там Да, и с другой стороны. И там знак. Вы не правы. Если хотите, пройдем вместе. Он после стоит. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что добивались, чтобы стояли эти знаки для наших детей. Чтобы они здесь весело гуляли. Если бы была парковка. Подождите. Подождите. Не вопрос. Собирайтесь с друзьями, идите в горосполком, добивайтесь места для парковки. Соберемся, пойдем. Вот здесь есть, где парковаться. Где? По Гоголя, по левой стороне знака нету. В прошлом году, ровно год тому назад, я добивался, его тому убрали. Спасибо большое. Пожалуйста, поступайте так. Спасибо. Счастливо.